Всем привет, катаны, с вами Мидзуки, и это 7-я часть фанфика «Пойму тебя без слов». Я извиняюсь за такие огромные промежутки между фанфиками, просто у меня случился кризис фантазий, как бы это смешно ни звучало. Ну что ж, пора перейти к просмотру. Поехали! Я вышла из школы и увидела там Алью с Нина и Адриана. И все они стояли с подарочными пакетами. Адриан держал в руке цветы, а те двое шарики. Я спустилась, и они подошли ко мне. Вручили мне пакеты, и Аля с Нина убежали, оставив нас с Адрианом наедине. Маринет, с днем рождения! Спасибо, Адриан! Не за что. Ты сейчас идешь домой? Да. Тогда я тебя провожу. Не стоит. Нет, я провожу. Я не смогла ему отказать и стояла как вкопанная. Пошли, Маринет. Маринет? Мы идем? Он схватил меня за руку и потащил домой. Маринет, как ты думаешь, стоит ли мне полететь с папой в Россию? Нет, то есть, ты можешь, если ты хочешь. Он подставил палец к моим губам и поцеловал меня в щечку. Еще раз с днем рождения, Мари. Он ушел, а я простояла некоторое время в шоке. Потом я все же очнулась и с мыслью о поцелуе зашла в пекарню. Родители поздравили меня и сказали, что скоро будет готов торт. Я поблагодарила их и побежала в свою комнату. Поднявшись, я открыла дверцу и увидела там яркий свет огня. Это были свечи. Я подошла к столу, где они стояли, и громкий кашель заставил меня обернуться. И я увидела там ярко горящие зеленые глаза. Было темно, поэтому я не могла разглядеть лицо. Я подходила все ближе и ближе. И вдруг резко включился свет. Это был кот Нуар. Все в комнате было украшено лепестками роз и свечами. Кот, что ты тут делаешь? Ты меня напугал. Прости, я не хотел тебя пугать. Просто пришел поздравить тебя с днем рождения. И подготовил тебе небольшой сюрприз. Что? Небольшой? А если родители зайдут? За это можешь не волноваться. Маринет, папа нашел 2 билета в театр. Сеанс уже скоро. Ты не против, если мы сходим? Конечно, не против, мама, идите. Хорошо, торт на столе, с днем рождения. Кот, это твоих рук дело? Нет, что ты? С ухмылкой произнес кот и пригласил меня же за мой компьютерный стол. Принес торт, тарелки, в общем, все, что нужно для романтического ужина. Нуар порезал торт, положил мне и себе. Но он не стал есть. Он смотрел на меня, как я ем. Смотрел таким взглядом, как будто я Леди Баг. Как будто он влюблен в меня. Тишину перебил кот. Принцесса, я бы хотел предложить тебе чай. Да, чай. Ты хочешь чай? Я чуть не подавилась. Я не против чашечки чая. Ладно, это не то, что я хотел сказать. Хочешь ли ты быть... А что за вопрос Нуар пытается задать Маринет, вы узнаете, когда наберете 300 лайков. Я не закатываю губу, просто вас уже 1600, и поэтому вы спокойно можете набрать 300 лайков. Не забывайте про наши конкурсы ВКонтакте. Там 2 конкурса на косплей и на рисуночки. Так как участников мало, придется продлить и тот, и другой конкурс. Так что вы еще успеете. Также не забывайте добавлять меня ВКонтакте в друзьяшки. Я жду. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал. Всем добра и всем пока-пока!